Здравствуйте! Вас приветствует компания Трубочист.Про. Мы хотим показать видео наших коллег, в котором видны основные принципы роторной чистки дымохода. Остановимся на том, что такое роторный способ чистки дымохода. Это ёрш, цепь, щетка, которая с помощью привода вращается на гибкой штанге со скоростью 1500 оборотов в минуту, очищая всю сажу, находящуюся на стенках вашего дымохода. Гибкие штанги наращиваются до тех пор, пока ёрш либо щетка не покажется в верхней точке дымохода. Данный способ позволяет чистить дымоходы до 15 метров в высоту, без вылаза на крышу. При более высоких дымоходах используется комбинированный метод чистки дымохода. Часть дымохода чистится снизу вверх, а часть сверху вниз. Данный способ позволяет легко проходить углы 45 и 90 градусов, при этом удаляя до 95% сажи в дымоходе. А зачем чистить дымоход? Первое. Для увеличения тяги. Сажа – это углеродистое соединение, образовывающееся из дыма. Чем ниже температура горения дров либо брикетов, тем больше выделяется дыма, как следствие сажи на стенках вашего дымохода. Постепенно накапливаясь в дымоходе, она сильно зауживает, а то и вовсе забивает сам дымоход. Как следствие получаем плохую либо обратную тягу в дымоходе. Второе. Противопожарная безопасность. Сажа прекрасно горит, и когда она загорается в дымоходе, на это смотреть воистину страшно. Дымоход становится красным, начинает трещать, взрываться. Спустя определенное время языки пламени начинают вырываться из дымохода. До этого лучше не доводить. Если налет сажи 3-5 мм, можно использовать химический способ чистки дымохода. Полинотрубочист, брикет, химию для чистки дымохода. Но если налет более 5 мм, рекомендуем использовать только механический способ, либо роторный способ чистки дымохода. Роторный способ чистки дымохода эффективен для всех приборов, которые работают на дровах, пеллетах, брикетах и так далее. Это твердотопливные котлы, камины, банные печи, грубы, печки-лежанки. Компания Трубочист.Про помимо удаления сажи гарантирует чистоту в вашем помещении. И после чистки дымохода вам не придется делать ремонт в данном помещении. Наши специалисты имеют большой опыт работы и используют профессиональное оборудование Керхер. Мы готовы вам помочь 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. И будем рады, если вы обратитесь в нашу компанию.